Мы пытаемся отключить центральную проводку панели. У нас почему так все долго было? Потому что у нас проводка вот здесь как бы соединена в единое целое, и фишками, Коль, уйди спиной, не загораживай. И фишками, соответственно, мы не могли ее разъединить. Если та левая сторона у нас все разъединялась по стойке, все, то здесь мы не могли. Поэтому там подлазя под диффузор, откручивая штекера всякие разные, вот те круглые, вот они неудобные. Вот это были. Вот эту, получается, открутили от панели, хотя это все должно сниматься, соответственно, с панелью. И давайте, Коль, начинай оттуда все их оттягивай сюда. Подожди, стой. Здесь что у тебя провод? Куда ушел? Нет, он никуда еще не ушел. Ну а что, давай его разъединим и пересоединим, да и все. Так можно вот этот крутить сразу. Да, давай ее прямо откручивай. Гайковерт. Сейчас тебе подам. Головки, надеюсь, нету. Должно быть. Ну, здесь 12-я. Смотри, тут это подторкс была. Давай. Не закрутили. Откручивай, не отвлекайся. Что, есть смысл это обратно прикручивать? Нет, на видео у нас нет. Давай два болта сюда, я сейчас их... Что ты тянешь? Там на два усика нажимай, и все, она вот такая же, там вот она. Вот так нажимаешь их, и все. Или ты этого рук не подлечишь, Так, где у нас отвертка? А, она не сквозная. А, вот она. Да, так отвертка. Угу. Так, здесь дальше снимаем. Получается у нас, смотри. Стоп, вот здесь что-то. Подожди. Бля, не облокотиться. Смотри, вот что-то какой-то кусок проводов. А, вот она фишка. Все, не трогай. Вот она. Вот она разъединяется где. Как бы нам подписать-то здесь? Стой, надо подписать как-то. Она не наклинит идет случайно? Подожди, маркер. Давай 6 на 6 нигде не было. 6. Она у нас, соответственно, 6. Соединялась вот с этой. Эта проводка уходит. Она уходит в косу, которая идет по щиту. По щиту, да. Дальше отодвигаем. Коль, на меня подавай ее. Так, стоп. Видишь? Здесь такая же ерунда. А тут вот так же, видишь, соединена вот с этой. Можно фишки вот эти отсоединить сейчас. Стой, зачем? Ну ты ее сейчас вот так подашь. Ты сейчас за эту потянешь. Ладно. Сейчас подожди, у нас тут тоже опять проблема. У нас здесь теперь все. Нет, Коль, здесь можно, в принципе, ее нельзя. Или нельзя. В общем, тут, короче, фиг знает, что вообще делать. Пора впадать в отчаяние. Блок отсоединен. Какой? Вот этот, который... Здесь не в блоке делал, там она еще в другой пучок уходит. Или здесь на изоленте. Все, стоп. Сейчас мы посмотрим. Так. Может быть, здесь даже все на изоленте. Может, сейчас еще обойдемся малой кровью. Так, или знаешь... Это у нас что? Это сигнализация, да, у нас? Или снять вот этот усилитель и всю проводку целиком выдернуть. Проводку мы выдернем. У нас с тобой здесь соединенная, видишь? Вот тут. Ну а что, она идет в этот блок предохранитель. Все подсоединяем тогда. Целиком. Угу. И вот такую всю косу понесем. Ну, а куда делать? Может, сейчас вот здесь размотаем эту изоленту полностью. Посмотрим, какой провод, какой к чему подходит. Все запишем. То есть фактически нам, чтобы вот это все снять, добро. Вот здесь вот это отсоединить. Ну, по-хорошему. И вот здесь, да? Вот здесь. Там да. вплетено, по ходу дела, все. Хотя, может быть, вот эту вот фишку вот стоит. Возможно, но это не точно. Ну, опять же, тут все. Так, пробуем разобрать этот крючок. Каким-то чудом. Посмотрим, что куда у нас идет.
Подожди. Вот Если мы подожди, да? если мы сейчас снимем трубу, как ты и сказал. Подожди, вот этот сигналку блок, да? Да. К нему идет. Подожди, если сейчас мы снимем трубу, в принципе, проводка отойдет. И нам останется только вот здесь разъединить ее, и все. И мы соединим это. И мы ее уберем. Целиком. Да, поэтому давай Вместе сейчас. с сигналкой. Да, поэтому давай сейчас вот здесь все разматываем, подписываем, какой провод куда уходит. И занимаемся. Ну, вот он, этот провод. В принципе. Вот эту вот антенну че, как? Слышь, Коль, нам, по идее, вот этот провод только отсюда откуда-то извлечь, и все. Вот. Он что держит? Да, он держит. Мы из-за него, короче, с тобой панель на часа полтора-два. Вот он держит у нас провод. Вот, видишь? Дальше. Мы тут боялись. Так, вот он. Вот кнопка. Это все сигналка, короче. Да, а кнопка, наверное. Ну и все, вот здесь сейчас штекер, получается, мы разматываем. Вот здесь. Мне кажется, он просто примотан. Да, я говорю, сейчас разматываем и все. И, наверное, была коса разъединяется. Так, ладно, где здесь начало, где конец? Да просто рубани по этой заднице. Ой, Че? мне кажется, так опасно. По проводам прям. Плюс-минус уже, как ты сказал. Плюс-минус, да? Все равно, знаешь, какие-то провода останутся, Коль. И они где-то еще, походу, не разъединяются. Ролем мы сейчас с тобой отключим. Ну как отключим? Ну как разъединить? А, ну нет, короче. Так, у нас фокус не удался. Не здесь соединяется. Так подожди, вот этот кусок провода, он вообще не задействован. Не задействован. Но он у нас не мешает. Нас мешает вот она. Ну, это силовая, скорее всего, уже проводка идет, наверное. Для чего вот эта кнопочка вообще? Вот на Коль, сигнал? давай отключать это. Хватит тут кнопочки Думаю, изучать. Ну, вдруг ты знаешь. Ты вроде себе умным. Как вот здесь нам соединили? На скрутку все? Угу. И здесь вот эти три провода. В итоге нам, походу, все-таки здесь придется все это дело. Вот это типа заводская проводка. Это идет сигнализация, да? Да. Вот она идет. И что-то мне кажется, она может быть здесь. Нет, не здесь. Соединяется она. Здесь, наверное, на скрутках все. Вот, вот на зеленый. И вот она скрутка идет. Где-то здесь. Где-то здесь, либо здесь. Короче, все это разматывать надо.
Вот смотри, можно разматывать. Желтый с красным, смотри, в одно, синий с зеленым. Их можно сейчас размотать. Видишь, как сделано? У нас единственное тоненькие, а тоненькие, походу, смотаны вообще вот здесь. Видишь, они примотаны вот здесь. Они в дверь уходят, скорее всего, открывание, закрывание актуаторов. Это не в дверь. Дверь у нас мы их Справа дверь, фишка. Вот нет, 3.3. Это где-то вот здесь. 3.3, я подписывал. Вот он 3.3. Вот вообще между собой. Она вот здесь где-то висит. Тут может на заднюю дверь. Так, что здесь делаем? Здесь смотри. Вот это релюшка, да? То есть фактически нам надо вот этот соединить, да? И потом тоненький еще вон там. Да, соединяем сейчас. А у этих у тоненьких нет нигде ничего? Ну, вот, они куда-то сюда вот, идут. Вот они. Ну там все равно штекеров нету. Они вот тоненькие, смотри, здесь. Вот они соединяются, тоненькие, походу. Три тоненьких, да? Да, раз, два, три тоненьких. Провода мы размотали. Дальше у нас какой выход? Ну, либо вот отсюда. Смотри, здесь что у нас? Смотри, отсюда разъединить. А здесь у нас? Слушай, а вот это вот. А, тут просто отрезано, да? Да, тут вообще фиг поймешь, о чем. Смотри, мелкий мы разъединяем, получается, вот здесь, да, я так понимаю? Коль? Ну да. Мелкий мы это разъединяем вот здесь. А круг, видите, тогда? Можешь вот этот сразу вытянуть кусок. Подожди, потом давай это вытащим проводку. Давай тогда здесь разъединяем сейчас на видео. Говорим, потому что мы их, наверное, уже не подпишем. Или синий зеленым как-то писать. А эти, получается, вообще в один уходят. Желтый-красный в один красный уходит. Так. Сюда силовой будет ставить фишку. Здесь, смотри, тут 4 проводка. Объединяется? Смотри, два типа розовых. Только один розовый идет вообще вот сюда куда-то. Этот розовый, смотри, он вот сюда вот идет. Ну давай уж, это я хочу его освободить в любом случае. Он вообще в силовой уходит, да, этот розовый? Угу. Ну, здесь все равно изолировать, они вон тут подорванные. Так, ладно. Это туда, это сюда. Я вообще уже ничего не пойму. Так, это вот так вот. А вот этот у нас уходит, вот он. Смотри. Подожди.
прилип. Вот этот розовый. С чем мы будем подписывать-то? Надо тогда узнать, за что он отвечает. Да как ты его узнаешь? Ну-ка, подожди. У нас розовый соединяется. Розовый хоть соединяется в зеленый. Есть такой же еще розовый, который... Ну ты его же тянул черный, ты же он не это. Айда ладно подпишем, Коль. Коль. Он вообще, вот знаешь, куда идет? Куда? В эту. Вот подсветка тут, блин, багажник. Он вообще нам не нужен. Ладно, давай почти вот так отрежем, сейчас розовый, и его примотаем. Сюда пиши розовый, сейчас на видео покажем. Пиши розовый 1 зеленый. Все, а тот розовый 2. Розовый 1 Да, зеленый. розовый 1. Я сейчас его откушу. Получается 3 проводка, которые нам надо отсоединить. Отсюда. Может, их отсюда отрезать, потому что все равно сюда фишки сажать. Ну их там, по идее, должно быть зачистить, заизолировать. Нормально. Спаять хотя бы. Еще не выдернешь, да? По-моему, что где-то здесь они тут соединяются. Ладно. Че, будем здесь отрезать, чтобы они торчали? По цветам заодно не спутаем, да? Тут нам железку снимать, что мы хотели. Еще и за эту замотан, да? Зачем? Да вот это вот. Вот проводка сигнализации идет. Угу. У нее фишка говорит, куда втыкалась, ты не подписал, да? А она вообще втыкалась. Замок зажигания. А, и замок есть, она соединенная. Подсветка, замок. Замок, она соединена. То есть питание дается на блок. Че, давай здесь откусим. Они по цветам будут у нас. Вот примутно. Коль, давай с одной сделаем. Успокойся, что ты лезешь, ты, блядь, все в другое. Давай, говоришь. Давай вот здесь прям откусываем. И они по цветам у нас останутся. И все. В общем, с сигнализацией здесь перекусим, а там будем уже разбираться, когда. И они по цветам у нас остались. Все. Можешь обмотать их, сигнализацию подписать. Да, подписать. Подпиши сигналкой. И 2 тогда пиши сигналки. Вот из-за этой штуки. Где у нас вот здесь только вот соединение где-то вот здесь есть, Коль. И все. И мы бы вообще центральную проводку бы убрали. Здесь соединение есть. Нет тут соединения, я думаю. Либо блок отсоединяем. Сигнализация. И все. Фишки отсоединяем. Это что у нас такое? Это антенна. Вот еще, блядь.